Ой, в Казахстане совсем, смотрите, замело. Идет. Это еще между дворами. Тут я иду. Еще как-то более-менее затишье. А там, как выйдешь из домов, так заметает. Это школа. Школа. Вот, короче. Но на улице не холодно. Видите, он все равно подтаивает. Не знаем, растает или останется лежать. Все-таки уже 3 дня и ноябрь. Вот. Я собралась ехать к другим внукам в Челябинск назад. А автобусы не выпускают. Кругом налипание снега. Ветер на трассе. Видимость. Не знаю, там 500 метров сказали, что ли. Короче, пришло предупреждение, чтобы никто никуда не выезжал. Поэтому я сижу ровно. Поеду уже завтра. Завтра 27-е. Ну вот 27 октября поеду назад. Вот смотрите, какой ветер. А у меня здесь за домом тихо. Сейчас туда выйду. Там будет с ног сносить. Ой, как я не люблю такую погоду, боже мой. Как люблю лето. А это слякоть, грязь. В лицо дует, снег. Фу. И зиму не люблю, холодно. 100 одежек надо одевать. Ой, все, я... Еще и машина сзади. Сейчас брызгает. Нафиг. Вообще. Ай, сдувает меня. Машина вот брызгается. Невозможно ходить нигде. Короче, все, надо сидеть. Домой бежать бегом. Никуда не выходить больше. Вот тебе и Рудный. Вот тебе Казахстан. Нате вам погоду. Ай. Вот так, друзья мои. Бабушка-путешественница попала в Бургу. Буран. Это юго, снегопад. На улице 0. Да, точно. Вот. За дом зашла, тоже чуть потише. Сейчас зайду тут в магазин, посмотрю, что у них там интересного. Что-нибудь съесть можно. Вот, смотрите, дерево, вот это вот. Это у него вниз обломало все ветки ветром. Вчера еще они вечером, и днем, ну вчера я ее вечером здесь шла, все ветки были вверх. А это вон все обломало. Ну, надеюсь, никого не придавило. Здесь мало кто ходит. Здесь за домами. Видите, они уже и подвяли малость, подмерзли. Ой, а это вот двор в Рудном с такими огромными деревьями. Они до 5-х этажей. Жалко, что обломался. Это Карагач. Вот. Нет, двор хороший. Там площадки хорошие. Вон там. Деревьев много. Зелено, короче. И дом управления здесь хороший. И дом управ давно работает. И всегда. Вот в подъезде. У сестры в подъезде дверь сменили уже. Железная там новая стоит. И сейчас деревянную новую поставили. Осталось только покрасить. Вот. Так что, друзья мои, зимой вас, зимушней. Все, теплые деньки закончились. Будем одеваться, обуваться, утепляться. Девчонки-вязалочки вяжут все теплое. Я тоже не отстаю. Покажу вам, что вязала в дороге. И... Ну, а что вязать будут, я потом покажу. Так что покажу немножко попозже, что я вязала в дороге. Лучше, нет, наверное, лучше надо все связать, показать, что я
закончила все свои вязания. И не морочить голову кусочными видео. Ну а на сим я заканчиваю. С вами была Евгения Груздева, бабушка-путешественница.